Всем привет, дорогие друзья! Я рада приветствовать вас на моем канале. Напомню, что меня зовут Светлана, и на своем канале я рассказываю об истории переезда в Польшу моей семьи. Сегодня хочу поговорить на тему медицины в Польше. За последний месяц несколько раз пришлось столкнуться с польскими медицинскими учреждениями, появился какой-то опыт, и сегодня хочу с вами поделиться им. Я на протяжении уже 18 лет принимаю гормоны щитовидной железы эльтероксин, знаю все о своем состоянии здоровья в этом отношении, знаю все о препарате. Когда мы переезжали в Польшу, естественно, я закупила какой-то запас этого препарата с собой, чтобы в первое время, когда вопросов различных организационных и так будет много, не тратить время на поиски этого препарата в Польше. Потом один раз мне знакомая привозила из Украины 2 упаковки. И вот в очередной раз препарат стал заканчиваться. И я пошла в аптеку, чтобы купить уже польский или европейский аналог этого препарата здесь. В аптеке выяснилось, что эльтероксин, здесь этот препарат называется Летрокс, продается только по рецепту. Одну упаковку нам удалось купить во время карантина, когда все медицинские центры были закрыты. Мы с мужем смогли уговорить продавца в аптеке, которая находится в нашем доме, на то, чтобы она продала один раз одну упаковку без рецепта, потому что не было технической возможности сходить за этим рецептом в клинику, в частную, в государственную, в любую. Вот. Надо мной сжалились, упаковку мне продали. И вот сейчас эта упаковка заканчивается, и я, обойдя несколько аптек, поняла, что такой номер больше не пройдет, карантинные меры уже сняты, и, соответственно, все отправляют за рецептом. Я предварительно сходила, сдала необходимые анализы крови в медицинском центре, который находится прямо возле нашего дома. Хочу сказать, что анализы обошлись мне в 156 злотых. Я сделала 3 анализа крови, 1 на гормон ТТГ, 1 на антитела щитовидной железы. Вот гормон ТТГ стоил 35 злотых, антитела щитовидки стоили 40 с чем-то, по-моему, злотых. И я сделала на всякий случай развернутый общий анализ крови, он стоил 75 злотых. Итого там по кругу чуть больше 150 злотых я заплатила за 3 анализа крови в частной лаборатории. Результаты анализов были готовы уже к вечеру того же дня. Никаких проблем. Деньги платишь, но обслуживание отличное, результат максимально быстрый. Результаты анализов можно посмотреть на сайте лаборатории, скачать их себе, распечатать в любом удобном для тебя формате. Вот. Затем я записалась на прием к эндокринологу в сеть частных клиник Люксмед, огромная сетевая медицина в Польше, частная. И сегодня я пошла на прием к доктору с результатами анализов, чтобы выписать себе рецепт. Визит к эндокринологу и как к любому другому специалисту стоит минимум 220 злотых за один визит. Каково же было мое удивление, когда доктор сообщила мне о том, что она может мне выписать рецепт только на 2 упаковки, которых мне хватит на 3 месяца, на 100 дней. Вот. И когда лекарство у меня опять закончится, я буду вынуждена снова прийти и снова выписать рецепт и оплатить визит 220 злотых. Моему возмущению и удивлению не было предела, потому что препарат недорогой, препарат стоит 16 злотых упаковка. На 3 месяца этого препарата необходимо купить на 30 злотых. А возможность выписать рецепт стоит 220 злотых. Логика отсутствует, и я была возмущена этим вопросом. На что доктор мне сказала, что даже если я вам выпишу рецепт на полгода либо на год, в аптеке вам не продадут лекарства больше, чем на 3 месяца. Такой закон в Польше. Рецепты в Польше электронные. Рецепт представляет собой 4 цифры.
Ты приходишь в аптеку, называешь эти 4 цифры, называешь свой номер песеля, либо дату рождения, если песеля нет. И работник, фармацевт аптеки видит в электронной базе, на какой препарат тебе выписан рецепт, в каком количестве, и он не продаст тебе ни больше, ни меньше, он выдаст тебе ровно столько, сколько выписано в рецепте, и по использованию этого рецепта он будет аннулирован в этой базе. Но так как я человек неугомонный, человек, любящий выяснить все вопросы досконально, если уже пришлось с ними столкнуться, я стала расспрашивать девушку, работающую в аптеке, о том, существует ли какой-то другой способ покупать необходимый мне препарат, как-то подешевле для меня и без лишних телодвижений. Я принимаю этот препарат 18 лет, и у меня нет ни малейшего... В Украине он продается без всяких рецептов, абсолютно доступен каждому желающему и всем, кому он необходим. И у меня нет ни малейшего желания каждые 3 месяца тратить 220 злотых на выписку рецепта. На что фармацевт мне ответила, что, во-первых, с января 2020 года в Польше поменялись законы касательно рецептов, и теперь врач имеет право выписать рецепт либо на полгода, либо на год, если в этом есть необходимость, и аптека без всяких проблем сможет продать необходимые препараты в том количестве, в котором выписал врач. Я, естественно, купила те 2 упаковки, которые были выписаны в этом рецепте, пришла домой и стала звонить в клинику. Значит, меня соединили по инфолинии с ресепшеном того отделения люксмеда, в котором я была сегодня. Вот. И я высказала свою претензию по поводу того, что доктор либо по незнанию, либо умышленно обманула меня и не захотела выдать мне рецепт, как минимум на полгода. Теоретически необходимо 1 раз в полгода являться к врачу со свежими анализами, и для того, чтобы врач мог подкорректировать дозировку, если в этом есть необходимость. Поэтому абсолютно законно я могу претендовать на рецепт, в котором врач укажет количество препарата, необходимое мне минимум на полгода. Вот. Девушка-рецепционистка связалась с врачом, и врач повторил ей ту же самую историю о том, что даже если она выпишет мне на полгода, все равно аптека не продаст. Я еще раз повторила девушке на ресепшене о том, что именно аптека сообщила мне о том, что уже в течение полугода действуют в Польше новые правила, которые позволяют продавать препараты, которые люди употребляют на постоянной основе на срок до 360 дней. Рецепционистка еще раз связалась с доктором. Здесь я была еще более настойчива. Я сообщила им о том, что их доктор не ориентируется в правилах, которые действуют на территории Польши. И я этим возмущена, я теряю свое время, я теряю свои деньги. Вот. Передо мной очень сильно извинялись, связались с доктором еще раз, и буквально в течение 5 минут я на телефон получила СМС с номером нового рецепта. Тут же мне перезвонили и сказали, что этот рецепт активируется только через 30 дней и будет доступен в течение еще 30 дней. То есть прям сегодня я не смогу его реализовать, но мне, собственно, это и не нужно. Но запас у меня есть, и главное не забыть через месяц пойти в аптеку и еще купить 2 упаковки препарата. Кроме этого, работник ресепшена сообщила мне о том, что для того, чтобы выписать рецепт, на лекарство, которое вы принимаете постоянно, не нужно приходить в люксмед каждые 3 месяца и каждый раз платить 220 злотых за визит. Достаточно просто позвонить на линию поддержки и сказать:
один раз в 3 месяца это можно делать, и сказать, что я хочу самостоятельно выписать себе рецепт. Специалист клиники заходит в компьютерную базу, смотрит там историю лечения пациента, и если он видит, что этот препарат действительно выписывался, без проблем дистанционно они выписывают новый рецепт, и это стоит 50 злотых. Для того, чтобы их оплатить, не нужно никуда ходить. Они пришлют, опять же, номер счета, который ты можешь пополнить прямо со своего мобильного телефона через мобильное приложение банка. Почему об этой всей истории не рассказала мне доктор, когда я пыталась объяснить ей, что ситуация выглядит как-то не совсем логично и не совсем нормально. Нельзя продавать рецепты каждые 3 месяца по 220 злотых. Она просто пожала плечами и сказала, в Польше такие законы. То ли доктор абсолютно не ориентируется в этом вопросе, то ли такие действия ее были умышленными. Но вот на всякий случай, зная мой опыт и мою историю, вы сможете более уверенно и подкованно отстаивать свою позицию в случае, если у вас есть необходимость периодически выписывать рецепты на те лекарства, которые вы употребляете либо на постоянной основе, либо это может быть какой-то длительный курс лечения, когда 1-2 упаковок препарата не хватает. Вот такой наш опыт столкновения с польской медициной. То есть это все достаточно дорого. То есть вот выписать рецепт мне стоило 376 злотых. Как бы не маленькие деньги. И можете себе представить, когда я услышала о том, что 75 злотых за общий анализ крови, это был анализ необязательный, я его сделала по своему желанию, их можно отнять. То есть 300 злотых, грубо, стоил мне рецепт на 3 месяца. Вот. Как оказывается, ситуация выглядит совсем по-другому, и когда ты не знаешь правил, каждый на своем месте может тебя обмануть. Либо по незнанию, либо умышленно. Не могу сказать. Но, честно говоря, эта доктор мне не понравилась с первого взгляда. Собственно говоря, врача я не выбирала, потому что у меня не было к ней никаких вопросов касательно медицинской тематики. Единственное, что мне от нее нужно было рецепт, я его получила. И, собственно говоря, благодаря тому, что она повела себя вот именно таким образом, мне удалось узнать, что достаточно 1 раз в год приходить в Люксмед. Вся эта история касается сети клиник Люксмед, что достаточно 1 раз в год приходить на визит, платить за него 220 злотых, и потом в телефонном режиме еще 1 раз через полгода за 50 злотых можно купить фактически еще 1 рецепт еще на полгода. Деньги не маленькие, но в принципе это уже выглядит более привлекательно, чем 220 злотых каждые 3 месяца. Теоретически, конечно, можно было бы заказывать этот препарат из Украины, который бы раз там в какой-то период мне привозили, но один и тот же производитель выпускает этот препарат в немножко разных упаковках, немножко под разным названием. Я почему-то для себя решила, что лекарства, выпущенные в Германии для европейского рынка, наверняка отличаются по качеству в лучшую сторону, чем тот же самый препарат, выпущенный для рынка СНГ с текстом на русском либо украинском языке на упаковке и в инструкции. И в любом случае мы переехали в эту страну жить, соответственно, нужно приспосабливаться к тем правилам, которые существуют здесь, и уже по возможности поменьше каких-то телодвижений совершать, связанных с Украиной. По крайней мере, хотелось бы. Надеюсь, что тот опыт, который я получила сегодня в результате общения с сетью медицинских клиник Люксмед,
поможет кому-нибудь из моих зрителей в аналогичной ситуации. Задавайте ваши вопросы, не забывайте подписываться на канал. Почему-то в последние несколько месяцев, ну я знаю, почему я не снимала видео, приостановился рост числа подписчиков. Мне буквально немножечко уже осталось до 1000 подписчиков. И тогда мы сможем с вами запустить новый формат прямых трансляций, в которых мы сможем обсудить любые интересующие вас темы, а не только те темы, которые я освещаю в видео, ну, тематических, скажем так. Всем спасибо за то, что досмотрели это видео до конца. Если вы захотите поддержать мой канал финансово, вы всегда можете купить один или несколько донатов по цене 10 гривен, это 0,3 доллара США. Ссылочка будет под видео. Всем спасибо, до будущих встреч, пишите ваши вопросы в комментариях. О том,